Всем привет, с вами Кот, и сегодня я покажу вам, как строить камин. Вот такой камин у нас получится. Нажимаем, он загорается, нажимаем, он потухает. Так, для этого нам понадобится ямка 4 на 4. Ставим туда блок, который мы выбрали. Я выбрал булыжник, только не нужно ставить дерево, потому что оно может загореться. Так, ставим. Потом вот сюда вот два блока. Вот сюда два блока. Соединяем их. Вот сюда вот мы ставим раздатчики. Так, все. Убираем вот эти три блока. Ставим вот туда вот липкие поршни. Вот сюда вот адские кирпичи. Загружаем в раздатчики огнево. Или зажигалка, как их называют. Вот сюда вот ставим рычаг. И затем сюда ставим блок. И на шифте вот так вот ставим красную пыль. Затем вот сюда вот на шифте ставим красный факел. Так, и вот. Затем, ну, для полной, так сказать, красоты можно обустроить забором каким-нибудь там. Допустим, вот адский. А, нет, так не надо ставить. Вот так вот как-нибудь. Можно... Нет, деревянным не стоит. Можно железными прутьями. Ну и ладно. Вот, нажимаем, загорается. Нажимаем, тухнет. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите комментарии. Всем пока.